поселок Чермалы под названием Проблема этого поселка в том, что под наполовину сепаратистский поселок и оттуда могут выходить диверсионные группы, переплывая через речку Организация переправы там налажена Подойти военным туда не удается к переправе, потому что работают снайперы по ту сторону речки и работают минометные расчеты Что будет уже, что будет, что будет. Там, ДНР, что Украина. Уже надоело Знаешь, где упадет. Мало, что молодежь так умирает, а еще от этих нервов. Ну, здесь два дня вот так на нервах. Только на что то та та-та-та, и все, уже сердце вот так вот. секрет снайпера, там находится секрет с ЭГС, то есть они отрабатывают это автоматическим гранатометом с танком, фактически весь поселок могут накрыть, достают, позволяет в технические характеристики. Вот. Ну, как бы есть еще где-то километре отсюда есть утес у них. Это выявила наша разведка, которая, в принципе, их, с ними уже там вступала в контакт. Я думаю, что мы тут После зачистки этого села поставим своих наблюдателей и попробуем отработать и выявить эти позиции. Возможно, кто-то с местных подскажет конкретно где. Ну, будем работать. То есть мы предположить можем, что там кто-то нас уже видит? Сто процентов нас видит. Просто они, наверное, не готовы были. Настрой абсолютно не проукраинский. И они обеспечат им переход. Поэтому нам надо здесь будет, нам надо наблюдать. Довели и собаку. Вот та стороной это уже сепаратист. Та сторона стомпа. То есть там их позиции? Да, там секреты, там, там позиции, позиции, все. На села там ну, много из повреждений окна, или по центру вот взрывы мин, потому что стекла посыпались, где осколки пробивали. В детском саду стекла попадали часть там, где были взрывы. Ну, спасибо, гуманитарке дали нам пленку. плотную, мы позабивали все, утеплили. Ну, Тяжелое что-то стреляло. Большое орудие. Артиллерия, а, да? А? Артиллерия. Да. В эту сторону стреляли. А тут говорят снайпер работает. Вы не слышали, вы? Как снайпер У меня за окно разбили. Не окно разбили, а лутку. Бронебойная пуля пробила его. Гордины с спалили. Ну можете посмотреть в комнату. Бронебойная пуля. Вот спалила все. Разрывная пуля была. Бронебойная. А Он, вы спали или где? В этой комнате? Не, я там, где столовая, я сидел, читал. Это было где-то в 17 часов. Ну, я высадил на двор, сразу посмотрел. Я думал, что на горище что-то упало на дом. Нет. Потом каким-то образом смотрю, краска с... Закрытых дверей ручью. Открываю, посмотрю, боже мой. А стекло разбили, да? Нет, Памеяли. стекло нет. Тут, тут. Пался, <звы> двери были же закрыты. А я вот тут сидел, читал. Как взорвался, я же нагнулся. И такой выстрел сумасшедший был. А верхний вот этот взрывной. Забрали... Тут были собаки Бог их знает. Смотрите, местное население с РПГ выстрелило. Это с той стороны реки, правильно? Да, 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 да. Убирайте, да, ну, потому хорошо. что... Ну, малой он лазит, он... Нет, он лучше, чтобы он... он, ладит, он чтобы, да, он спрятал, не и может. желательно, чтобы не лазил, потому что а, есть много мест, где а, заминировано, находятся, опять-таки, те же самые неразорвавшиеся снаряды, которые... А да я его не отпускаю, по... потому что он идет со школы, он... О, так что время. так, лучше будить за детьми, чтобы не было горя потом. Ну, все. все, всего доброго, до свидания. До свидания. Что? Так минимум. Стоп, я с по трассе вижу, дорогой ты мой. Ну так и что, вы в нашем лотунте, тут дети бегают. Багажемчик вот открыт. Ну, а ну дыхните. А где колонном воняет? Ну а что, я надо Вот я хочу быть. Где вы живете? Достаньте пакет. Чермалы, где живут? Улица у вас какая? Майская, 48. А что это за проблема? Я не на, пойму. На, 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 на машину. Война, машину. Война, так что снимать надо? Да вот это что это за У нас такая работа. Девушка, и сын. Как зовут? Сергей и Надя. А что это такие? А допросы? где они живут? Как они живут? Дочь Прошу, учится в школе. В школе, школе в школе учится дитё. а второе? Тоже здесь живет. Сколько ему ну, лет? 21. Где работает? Учился в этом. Я работаю. В технике мы учился. Не работаю. Я не спрашиваю, где он учился. Я спрашиваю, работает где работает. Работает в Мариуполе, работает. Что, да, с вами нормально. Не, ну в такие вопросы вроде, ну, чтобы что-то что, что, что сделать. Вы летите, тут могут дети ходить. Вы понимаете, где вы находитесь? я да. понимаю, я первый, то, раз, я за понимаю, сделал, первый я раз... раз за руль сел, да? И сколько, ты сколько ты я ехал? Был, И, сколько И сколько я ехал километров? Здесь 100, больше 100. Стати, Я что, по Мариуполю не езжу? не Давайте мы спешим, человек а? надо в больницу. Вы знаете, а люди... Везу больницу, Сидит сверди в больницу везу. О, человек вам сидит. Где вы знаете, в я был там временно, там стоит второй день. Вот это было законено, потому что на пенсии уже два года. А, да, Куда еще? Черт его знает. Раз в Украине живешь, наверное, же к Украине. А там кто его знает? В какую сторону попадем, мы не, не, не знаем.